Привет! Приветствую тебя на моем YouTube-канале. Если ты впервые, то подписывайся на мой канал и жми колокольчик, чтобы не пропустить уведомления о следующем видео. Это первое видео из серии «Самооценка 2. Общение без разговоров». Обычно я сначала говорю некое вступление, а потом мы проделываем раунд, так называемый раунд. Если ты не знаешь, что такое раунд, то в описании под этим видео подписывайся в мою базовую рассылку на pavelpozdnyakov.ru. И, конечно же, там же в описании под этим видео подписывайся на вот эту рассылку вот этих 5 видео, которые тебе все раскроют. Я дам тебе инструменты, и ты с помощью этих видео, много раз повторяя их, сможешь решить многие вопросы, которые у тебя, возможно, возникают, и с которыми ты сюда пришел, пришла. Итак, сразу начнем. В коммуникации, в общении с каждым человеком мы на самом деле стремимся к любви. Но все дело в том, что вот эти самые стандарты любви у каждого человека на самом деле в центре любви, в сердце, скажем так, запрограммированы, записаны по-разному. Например, я очень много работаю по скайпу персонально с людьми, и на каждом примере я вижу, как это происходит. И это, конечно, забавно, но совсем не смешно. Когда, например, какой-то человек уже в взрослом возрасте использует финансы для того, чтобы все его вокруг ненавидели. То есть, например, ты, наверное, знакома с такой ситуацией, когда у тебя кто-то берет деньги и не отдает. И для него, и для тебя, как бы на неком сознательном уровне, может казаться, что, наверное, лучше, правильнее, чтобы он как-то разрулил эту ситуацию и вернул тебе деньги. Или лучше, то есть хорошо всем, когда никто никому не должен. Но если начать разбирать, скажем так, детство, то можно обнаружить, что, например, у него были какие-то жесткие травматичные ситуации, например, с папой или с братом или еще с кем-то. И таким образом в детстве он получал очень много злости, ненависти, каких-то негативных эмоций от папы. И у него записалось, просто ему привычно, что любовь – это когда тебя бьют. Любовь – это когда тебя, например, осуждают. Любовь – это когда тебя унижают. Любовь – это когда на тебя наезжают. Любовь – это когда на тебя возлагают ожидания. И вот так вот он должен. Ты мне должен. И таким образом подсознательно человек в общении с тобой будет все идти к своему стандарту любви, что нужно все так выстроить, чтобы ты ненавидел, осуждал, что-то такое испытывал к этому человеку. И занять денег – это самый простой способ сделать так, чтобы ты его любил, исходя из этого стандарта. Это могут быть самые разные истории, самые разные эмоции. И пока каждый из нас не проработает в своем сердце стандарт любви, то как бы мы сознательно не пытались сделать все хорошо для себя и для окружающих людей, мы подсознательно все равно будем гениально создавать все эти ситуации, когда мы приходим к тому, что нас любят именно так, как любили в детстве. Потому что это и есть мой стандарт любви. Если, например, кто-то на меня злился, либо кто-то игнорил, либо кто-то осуждал, либо кто-то унижал, то я подсознательно буду идти и все так выстраивать, чтобы все это в итоге приходило к этому стандарту любви. И с этого я бы и хотел начать. Вернее, даже не с этого, а со страха, что кто-то меня будет любить так же, как меня любили в детстве, поэтому лучше вообще держать людей от себя подальше. И когда, например, я смотрю на этого пингвина и вешаю на него ярлык, что это, например, моя жена, которая просто вот идеальная, просто вот стандарт, скажем так, идеал красоты и всего, что только может быть. Или может быть это моя мама, или это может быть папа, это может быть брат, это может быть твой ребенок.
кто угодно, то есть какой-то человек, ну, начальник, там, клиент, кто угодно, то есть какой-то человек, с которым с которым тебе хочется наладить коннект. И, ну, то есть связь, общение. И глядя на него, ты можешь задать себе вопрос, а что вот этот вот, скажем так, этот муж, да, идеальный муж или идеальная жена испытывает ко мне? Что тебе приходит? Может быть, у тебя есть какие-то конкретные эпизоды всплывают или конкретные эмоции. И в этом вот упражнении мы, скажем так, не мучаем никого из живых людей. Мы смотрим, какой у меня стандарт любви. Мы смотрим, какие я вешаю проекции и ожидания на человека. Но если я вешаю это на человека, то я его уже как бы начинаю толкать в определенное состояние. А игрушке пофигу. То есть этому пингвину пофигу, какую проекцию я на него повешу и что я буду от него ожидать. Что будет пингвин меня осуждать, будет пингвин меня любить, будет пингвин со мной дружить или игнорить. Вот выбери, пожалуйста, какого-то человека, с кем у тебя может быть что-то проблемное или было проблемное. Возможно, тебе уже хорошо представляется, чьей любви ты боишься. Кто это? Это мама, это папа, это кто-то из близких, это может быть муж, бывший муж, жена, бывшая жена. Сейчас положи руки на грудь и измерь страх от 0 до 10, насколько ты боишься его, ее любви. 10 это значит панический, жуткий страх вот такой вот любви от кого-то, с кем у тебя трудности, проблемы, какие-то затыки. А 0 это значит, что ты полностью отпустила этот страх его и ее любви. Сегодня у нас будет как бы разблокирующий материал раунд. Раунд – это серия простукиваний по определенным точкам с проговариванием слов. Мы сегодня будем просто как бы вскрывать свой стандарт любви, то есть то, к чему всегда все приходит. Почему-то, как бы я ни делал, все равно приходит все к моему некому стандарту любви. Сделай несколько глубоких вдохов-выдохов. И простукивай по ребру ладони. Хотя я испытываю страх, что кто-то будет меня любить, как в детстве, я все равно глубоко и полностью люблю и принимаю себя. Хотя я испытываю страх, что кто-то будет любить меня так же, как в детстве, я все равно глубоко и полностью люблю и принимаю себя. Хотя я испытываю весь этот страх, что кто-то будет меня любить, как это в семье. Как я это наблюдал между мамой и папой. Как я это наблюдал между братьями и сестрами. Как я наблюдал это между бабушками и дедушками. Может, мне страшно, что вот это любовь. И когда я решаюсь на любовь, мне кажется, что решаюсь я на вот это. На вот такую любовь. Я признаю свой страх, который заботится обо мне и не позволяет идти вот в такую любовь.
Я саботирую вот такую любовь. И отношения не складываются. Сейчас я позволяю себе увидеть, что я гениален. Что я гениально не складываю из-за страха любви. И хотя я, может, еще испытываю страх чьей-то любви, я все равно глубоко и полностью люблю и прощаю и принимаю себя и всех, кто с этим связан. Поначалу брови. Весь этот страх любви. Глаза. Весь этот страх повторения любви. Глазом. И испытывая этот страх любви, под носом, я не подпускаю никого ближе. Подбородок. Я гениально держу всех на расстоянии. Включиться из-за этого страха любви. Под рукой. Какую любовь я боюсь? Макушка. Как я боюсь, меня будут любить. Начало брови. Весь этот страх. Глаза. Что кто-то будет любить контролем. Под глазом. Кто-то будет любить осуждением. Под носом. Кто-то будет любить обвинениями. Подбородок. Кто-то будет любить осуждениями и пристыживаниями. Ключица. Кто-то будет любить запугиваниями. Под рукой. Кто-то будет любить унижениями. Макушка. Какую любовь я боюсь? Начало брови. И сейчас я вытряхиваю из своего сердца. Глаза. Все эти стандарты любви. Под глазом. Все эти ожидания со страхом любви. Под носом. Все эти истории про любовь. Подбородок. Я просто их все вытряхиваю. Ключица. Признавая свою гениальность. Под рукой. Это я избегал такой любви. Макушка. Я гениально все это выстраивал. Начало брови. И с благодарностью за эту гениальную заботу. Глаза. Я отпускаю любые страхи. Под глазом. Что меня будут вот так любить. Под носом. Я вытряхиваю эти страхи. Подбородок. Из каждой клетки своего существа вытряхиваю. Одной рукой можешь по сердцу простукивать, даже не можешь, а лучше это делать вот здесь. Ключица. Вытряхиваю.
Под рукой больше мне чистой любви. По макушке больше мне божественных знаний про любовь. По началу брови больше мне божественных знаний про любовь. Край глаза больше мне чистых душевных знаний про любовь. Под глазом больше исцеления моему сердцу. Под носом больше мне чистых знаний про любовь. Подбородок больше мне божественных знаний про любовь. Ключица, я очищаю свое сердце. Под рукой освобождая от любого страха. По большому пальцу настоящую любовь не нужно бояться. По указательному я позволяю себе любовь. По среднему больше мне знания про любовь. По безымянному больше мне божественного знания про любовь. По мизинцу больше мне знания. По ребру ладони, и я открываюсь этому знанию в каждой клетке своего существа. Снова положи руки на грудь, сделай несколько глубоких вдохов-выдохов. Если ты впервые простукивала по пальцам, то точки эти находятся вот здесь. Если так вытянуть руку, то внутренняя сторона, там где ноготь, со стороны ногтя, но не по самому ногтю, а как бы сбоку по пальцу. У каждого пальца мы простукиваем. Теперь снова возьми, посмотри на этого человека, которого ты представляешь, возьми ответственность больше за свои проекции, которые ты вешаешь на пингвина, потому что это твой страх, возьми ответственность за свой страх, возьми ответственность за свои представления, за свой стандарт, свои стандарты, которые ты прямо сейчас вытряхиваешь. Измерь снова от 0 до 10 свой страх, что пингвин будет тебя как-то осуждать, обвинять, контролировать, бить, и игнорить, делать все, что угодно. И измерив вот этот страх любви, можешь снова пройти этот раунд несколько раз, даже лучше пройти. Будут вскрываться следующие слои с твоих стандартов любви, которые тебе нужно вытряхнуть. Напиши в комментариях под этим видео число страха, то есть в начале как было, как теперь. Пройди еще раз напиши отчет такой небольшой, кто тебе представлялся, какие истории тебе представлялись, какие у тебя есть некие убеждения, стандарты любви, как меняется твое состояние от повтора вот этого простукивания. И подпишись в рассылку, чтобы не пропустить следующее видео, либо еще подпишись на канал, там где-то внизу подписаться можно нажать и нажать колокольчик. Если ты нажмешь колокольчик, тебе будут приходить уведомления о следующих видео. Подписывайся и увидимся в следующем дне. Спасибо.